Уже не помогает, да, я уже не могу читать. А, нет, простые вещи примерно такие. Если у вас есть какое-то там утверждение, скажем, что Coca-Cola хороший напиток, вы можете попробовать там провести тест на людях, они все скажут, что он хороший. При этом выборка ну, групп, в выборках, группах, которые вы берете, вы тестируете на то, что он хороший. Вы можете посмотреть другой, здоровый ли это напиток. Там, нужен он мне, еще какие-то ну, гипотезы, которые вам скажут, что это ну, не очень правильное решение. А, скептицизм приводит примерно к этому. Книжки, которые пишут, э, ну, я, опять же, скептицизм хорошо к книжкам подходит. Там, вот, я где-то там читал какой-то там, по-моему, General Motors SEO э, долго был, 2. И такая книжка, там очень много написано, что нужно делать. В принципе, вещи, которые там написаны, они очень адекватные. То есть там он не, ничего плохого не говорит, там с дома прыгать не предлагает. С другой стороны, являются ли эти вещи необходимыми для моего успеха, вот это уже вопрос. И верить в то, что он там написал, это дело каждого. Ну, я призываю вас быть скептиками а, относительно подобных штук. Ваш опыт это все. Менеджмент это практика. И ну, какие бы бизнес тренинги, курсы, книги вы не читали, они никогда не научат вас делать что-то. Это примерно, как научиться машину водить, читать книжки, как стать супер успешным бизнесменом, не имея ни одного бизнеса и прочие-прочие вещи. Эмпиризм. Пробуйте сами. Доверяйте своему опыту, ищите с этого опыта. Учиться на ошибках других — это, конечно, классная идея в теории, но, как правило, она также откидывает часть вещей, где Другие как раз не ошиблись, а что-то получили, а вы просто не попробовали. Беризм большая вещь. Призывать его к нему каждого не могу, но вот как-то сам стараюсь пробовать. Э, стрессоустойчивость это как раз одна из тех вещей, когда я говорил про плохой банк, который делает кофера вашим сотрудникам. Э, стрессоустойчивые команды, проекты, технологии, решения, в командах, делайте бэкапы. Не знаю, избегайте ключевых людей, э, смотрите на то, что у вас будет какая-то волатильность э, всегда в системе. Стабильность как таковая в нашей жизни не существует. Мало кто смотрит на нее э, с этой стороны. Э, в принципе, подобные вещи происходят там, повсюду. устойчивость нашего организма. Э, миллионы батерий, микробов, э, вот это вот неработающий кондиционер. Мы адаптируемся под них. Придумаем, как выжить в этой среде. Точно так же должны вести себя проекты, команды, то, что вы делаете. Что, заканчивается Я знаю. Я ходил в PAMP. У меня есть кредит на несколько минут. Это было по жизни на сотрудниках. Стрессоустойчивость это то, к чему мы должны стремиться. А тут действительно уже конец. Я верю в широту взглядов, в то, что чем больше вы знаете, тем больше вы не знаете. И существует какое-то такое понятие, там, если есть точка, то окружность вокруг нее, то, что ты не знаешь, вроде небольшая. Если ты знаешь какую-то такую большую массу вещей, то ты понимаешь, что ты не знаешь еще больше. Выглядит бессмысленно, но в конечном счете дает вам представление, более глубокое представление об неизвестном, о том, что может Учиться с вами. Когда-то товарищ... Ну, точно так же она может сыграть как позитивная случайность и стать какой-то вашей возможностью. Ну, Стив Джобс читал лекцию каким-то студентам, приводил пример в то, что он в колледже не закончил, а где-то он увлекался типа графикой. И в конечном счете в то том, что у Макинтоша очень красивый интерфейс и красивая шрифт, Это одна из вещей, за которые его любят. То есть для него это то, что он вот, интересовался вещами дал такой позитивный результат. Кто знает, где оно сыграет с вами. Ну и, соответственно, есть потенциальные возможности. Все те риски, которые в какой-то момент помогут вам. Я даже не буду говорить какие-то проектные вещи. То, что даже вы пришли сюда, ну, много из вас из Global Logic, вы уже знаете друг друга, может вы познакомиться с другими людьми, с Андреем, с Леной. Uh, и <laughs> Опять же на возможности. эти возможности никуда от вас не убегают, в какой-то момент жизнь ведет вас вместе. И uh, ну, случиться может много. Я могу сказать хороший, ну, точно хороший привет, который у меня был. Uh, когда я в какой-то момент я жил в Киеве, там, с какими-то людьми общался, uh, и в какой-то момент вот, uh, за счет того, что я жил в Киеве, общался с какими-то людьми, я уехал в Прагу. Если бы я не жил в Киеве, не общался с этими людьми, этого бы не было. Если бы там, вот вы сейчас сидите во Львове, опять же, я не призываю вас уезжать, призываю вас уезжать отсюда в Киев, но если вы ходите там, на вот эти мероприятия, вы знакомитесь с какими-то людьми, эти люди могут вам сказать какие-то вещи. Вы раскручиваете вероятность того, что что-то случится каждый раз, когда вы выходите за рамки того, что происходит с вами каждый день. Это шансы, которые никто не замечает. Это вещи, которые могут нам надо привести. Я вижу, вот Влад махает головой. Не, я согласен полностью с Это Очень интересная вещь. На каждый день она работает. Я прошу ребят, которые со мной работают, ходить куда-то с заказчиками, смотреть на какие-то, не знаю, штуки, потому как вы каждый раз раскручиваете этот барабан случайностей, который может привести вас к успеху. Как-то было такое объяснение. Даже даже скажем иначе. Если вы подумаете с другой стороны, э, я чувствую особое э, удовольствие, что я использую время Андрея сейчас. Если вы представите с другой стороны, почему каждый из вас сейчас в менеджменте? Вот э, возьмем Андрея. Хороший пример. Каково вероятность, что пришло выпан в какой-то момент, это был сплайн. Я знаю эту историю. За это возьму еще 5 минут. И когда он пришел сюда, было, скажем, там 10 человек, 100 человек. Сколько было денег? 10. 10 человек. Смотрите. Если мы посмотрим, что каждый год кто-то из этих людей уходил, кто-то из этих людей приходил, возможно, далеко отличная от меня вероятность того, что Андрей находится сейчас на этом месте, просто потому что вот, вот так сложилась судьба, у него был счастливый путь. Было много других людей, которые пришли, что-то делали, но в принципе ну, что-то у них не сложилось. То есть существует отличная, вероятность того, что Андрей здесь не потому, что он такой замечательный человек и вот этим всем пикается, а просто потому, что ему повезло. Я видел вот такие штуки каждый раз. Скажу вам, опять же шансами. У меня были случаи, когда были проекты, которые выглядели. Ну, я тогда как-то слушал взрослых людей, которые консервативно говорили, чтобы я не лез такие э, так, понятные вещи, да. И, и, были, и были люди, которые, ну, может, по глупости в них влезали. И вот у меня был хороший пример. Была такая одна девочка, она пришла у нас сегодня координатором где-то. Потом где-то там она с кем-то подружилась, с кем-то она, например, у нее была. И был проект «Абсолютный дрыжняк». То есть там было все очень плохо. Ее туда поставили, даже она просилась, говорит, ну дайте мне попробовать. И потом, я не считаю, что это было ее заслуга, ей повезло. То есть там заказчик нашел нового венчура, все поперло, человек там, у него команда большая появилась, заказчик ее любил, убрать уже с проекта не мог. Опять же, как вероятность. То есть, в принципе, вот, вот случилось такое. И такое происходит каждый день. Я сам пару таких хороших вероятностей опустил. Э, но о них я говорить не буду, ибо э, ну, вот, вот так оно и есть. На вопрос времени нет.